Вот такая ситуация, когда было зажато, вот так вот втулка разбилась, и амортизатор как бы бьет по железу. Вот она разбита, видно или нет? Как бы одна сторона цела, бортик, а с этой стороны он стерся и бьется об железо. И когда едешь, вот так вот он бьет, и сзади стук какой-то слышен. Ну, как бы сайлентблоки вроде отдельно не продаются, а в сборе только амортизатор. Мы попробуем какой-нибудь подобрать более-менее подходящий сайлентблок и поменяем. На какое-то время хватит. Значит, откручиваем болт. Если есть ВДшечка, можно попшикать. Вот здесь вот идет вовнутрь, чтобы лучше откручивалось. Откручиваем болт и вытаскиваем сайлентблок. Итак, открутили болт. Немного ржавый был, тяжело крутился. Но с помощью трубки открутили нормально. Значит, вот такая у нас ситуация получается. Вот так вот он стоял. Как я уже говорил, бортик с этой стороны цел, а здесь вот он у нас стерся практически в ноль. И то есть металл, вот эта вот втулка, бьется об металл. И получается характерный стук. Вот такой, когда едешь по кочкам. Стойку менять не будем. Временно, как бы, или попробуем выдавить, выпрессовать вот этот сайлентблок и что-то подходящее вставить. Либо просто какое-нибудь уплотнительное резиновое кольцо положим сюда и как бы затянем, насколько хватит. Потом поменяем. Вот чтобы этого стука не было. Сейчас будем что-то дальше думать. Нашли вот такую резинку. Это, наверное, с Жигулей из классики. Такая вот плотненькая, мягенькая резинка. Вместо бортика вот так ее поставим. Вот так. И зажмем болтом. Я думаю, будет все классно. Сейчас покажем, что у нас получится в итоге. Значит, затянули. Вот так вот это выглядит. Вот она, наша резинка. Здесь плотно обтянули. И вот так вот теперь шатаем. Ничего не шатается. Как бы я уверен, что еще хватит надолго этого. Может быть, даже больше будет ходить, чем новый амортизатор бы поставили. Конечно, так делать не рекомендовано. Нужно менять либо втулку, если они идут, либо амортизатор полностью со втулкой. Ну, мы сделали так, как бы это обошлось совсем бесплатно. Яма есть. У нас резинку нашли. То есть каких-то там 20 минут, 15 времени. И вот у нас все отлично. Сейчас еще прокатимся. Попробуем, как по кочкам будет. Все, на этом всем спасибо.